Казахская народная сказка «Глупый волк». Жил на свете глупый волк. Встречает он однажды козу и говорит ей: «Сейчас я тебя съем». «Ну что ж, если такова моя судьба, я согласна, но я только очень худа и стара. Если ты можешь подождать немного, то я сбегаю домой и пришлю тебе свою доченьку. Мясо у нее нежное, молодое». Волк согласился, отпустил козу и лег под кустом. А коза побежала в стадо и рассказала про волка пастуху. Пастух так отходил волка дубиной, что тот еле ноги унес. В другой раз волк встречает овцу. «Ну что ж, от судьбы не уйдешь, только позволь мне перед смертью». Волк согласился. Стала овца танцевать вокруг волка. Танцует, а сама круги делает все больше и больше. И наконец убежала. Опять остался волк без обеда. Бредет он дальше по степи. Лошадь пасется. Подошел к ней волк и говорит: «Лошадь, я тебя сейчас съем». «Хорошо, только прошу тебя, начинай есть меня с хвоста, а голова пусть еще попасет». «Ладно». Лошадь ударила его задними копытами. Тут волку и пришел конец. Вот и сказочке конец, а мораль сказки такова: глупостью